Сегодня история, записанная в 17 главе Евангелия Матфея. История, в которой Христос снова показывает и свое милосердие, и свою силу. А также история, которая может нас побудить, увидеть наши недостатки, наши слабости, чтобы мы могли все-таки проявить силу Божью и побеждать. Евангелие Матфея, глава 17, стиха 14 я читаю сегодня. Когда они, это Христос спускается с горы, когда они пришли к народу, то подошел к нему человек и, преклоняя пред ним колени, сказал: «Господи, помилуй сына моего. Он в новолуние беснуется и тяжко страдает, ибо часто бросается в огонь и часто в воду. Я приводил его к ученикам твоим, и они не могли исцелить его». Этот отец, у которого было такое большое горе, такая тяжелая духовная болезнь, сына, который вызывал у него и физические страдания, по-видимому, пришел в поисках Иисуса Христа, разыскивая, пришел туда, где он должен был находиться. Но когда он пришел, то узнал, что Христос буквально вот не так давно, вот только что ушел на гору. Ушел на гору и взял только 3 учеников. А здесь, у подножия горы, остались остальные 9 апостолов. И он пришел и говорит: я пришел с проблемой. Он говорит: Христа нету. Иисус ушел. А что у тебя за проблема? Вот у меня сын, у него есть тяжелое состояние, какой-то дух злой его мучает. И когда апостолы узнают, он говорит: так мы тебе тоже можем помочь. Почему? Потому что Христос дал апостолам такую власть изгонять бесов. Помните, когда только Он призвал их на это служение, если вернемся назад, это будет глава 10 Матфея, стих 1, и призвав 12 учеников своих, Он дал им власть над нечистыми духами, чтобы изгонять их и врачевать всякую болезнь и всякую немощь. Христос тогда уже им поручил и дал им такие полномочия, и, возможно, эти полномочия уже до этого проявлялись, у них получалось помогать людям в таких вот бедах, выгонять этих бесов. И вот когда этот человек говорит: хорошо, тогда давайте вы моего сына исцелите. Эти апостолы стали, возможно, вместе, вокруг, пробовали этого беса выгнать с этого мальчика, с этого сына, но ничего не получается. Он в растерянности стоит, ему не могут никто помочь. И вот в это время Христос спускается с горы. Он идет, и остальные 3 апостола, которых он взял на это время, и он видит Христа и уже к нему лично обращается с большим смирением, с большой просьбой, вот с такой вот молитвой, падает там публично перед Христом на колени и умоляет: Господи, помилуй. И показывает, почему он так нуждается в милости. Он кратко в этой молитве рассказывает, какая беда у него и у его сына. Это влияние этого беса усиливалось в новолуние. Мы слышали термин лунатик, какая-то вот патология. Мы обычно у нас просто смотрят на болезнь состояния физического мира, может быть, отправим к психиатру, но здесь эта проблема была вызвана злым духом. Когда он и так был болен, Марк описывает, что он был немой, то есть он был и глухой, этот ребенок, и не мог говорить, не мог выразить свою проблему, и бес его мучил, и как бы пик этих страданий наступал, когда была новая луна. И как оно проявлялось, то, что этот живущий у него бес пытался этого ребенка уничтожить.
не просто ранить, я думаю, даже уничтожить. Какая-то была неистовая жажда смерти у этого беса. Он бросал его в огонь и в воду часто. Может быть, в нашем быту, где мы живем, не так часто можно увидеть открытый огонь, не так часто можно увидеть возле дома какой-то открытый водоем. Но тогда, в те времена, это было довольно-таки распространенное, потому что любую пищу готовили, не было ни электроплит, ни газовых плит, любую пищу готовили просто на костре. Поэтому открытый огонь это было повсеместно. Также евреи очень экономили воду, нехватка воды была, и не было водопроводов, и собирали дождевую воду, где было возможно только. Поэтому часто где-то возле дома, где-то рядышком, где есть какие-то ущелья, рылись такие ямы, как котлованы, куда собиралась эта дождевая вода, чтобы потом ее можно было использовать. И такие вот по-нашему мини-бассейны, просто ямы с водой были часто. И вот этот бес в моменты таких припадков кидал его именно там, где была наибольшая опасность. Возможно, отец не раз уже спасал сына, возможно, оставались какие-то ожоги, он их лечил. Но кидать в воду, это явно было с целью его потопить, его убить. Возможно, это проявлялось в виде, как у нас есть болезнь, мы знаем, эпилепсия. Судороги хватали этого ребенка, и он не мог себя контролировать. И вот на его просьбу Христос отвечает, стих 17. Иисус же, отвечая, сказал: «О род неверный», или род неверующий, род неверный и развращенный, доколе буду с вами, доколе буду терпеть вас, приведите его ко мне сюда». Вот Иисус спустился с горы, и что его, прежде всего, коснулось, его сердца, ему было очень больно, он огорчился, то, что он увидел, показало еще раз ему атмосферу такого вот уже хронического неверия, с которым он не раз стыкался в этом поколении, в которое он пришел. Род неверный, поколение неверующее, поколение, которое никак не может иметь веру в Бога, чтобы ему довериться. И знаете, это было сказано в общем, о всех, не только о тех, кто там стоял, о неверное поколение, неверующее поколение, неверное Богу. Но видно, что отец принял этот укор Христа и для себя. Марк описывает, что была следующая просьба этого отца, когда он просит, чтобы Иисус помог ему, говорит: «Верую, Господи, помоги моему неверию». Господи, возможно, это и мне, где-то я сомневался, Господи, помоги мне, я верую, что Ты можешь помочь, помоги мне, чтобы моя вера укрепилась. Но это было не только об отце. В то время, если сравнить с другими описаниями, у Марка видно, что было большое количество людей, которые было там с учениками. И эта попытка исцелить этого сына была перед большой толпой народа. Там также были и книжники, пришедшие туда. Когда Христос спускался с горы, он первое, что увидел, еще перед тем, как ему произошел этот отец, первое, что увидел Христос, как книжники спорили с учениками, с апостолами. Вот, возможно, они оспаривали, говорили: что вы беретесь, это невозможно делать такое, Бог вам не поможет, что-то не оспаривали. Была такая атмосфера неверия народа, книжников, которые пришли больше, чтобы найти какие-то предлоги, чтобы в Христа не веровать. И, может быть, в этой обстановке и сами апостолы где-то поколебались, разочаровались и подумали, что у них, наверное, ничего не получится, хотя Христос им дал такую власть. И они проявили где-то маловерие, чтобы помочь этому ребенку в ответ на просьбу отца. Но Господа это больше всего ранит и больше всего обижает. Сказано, что сколько я могу это терпеть ваше неверие. Видно, что ему глубоко больно, где-то он справедливо разгневан на то, что
продолжают упорно не верить в Него и в Божью силу. Но знаете, даже если Господь может быть справедливо разгневан, Он всегда остается полностью милосердным. Знаете, бывает у нас такие обстановки, мы хотим кому-то обратиться за просьбой, может быть, к начальнику по работе, и мы там узнаем, как у него настроение, как у него, нужно подойти к нему, или лучше сейчас не подходить. Значит, у Господа всегда такое настроение, что Он готов миловать. Хотя, еще раз, Он был где-то раздосадован, что вот такая атмосфера неверия, но Он никогда не откажет в своем милосердии, в своей милости. И Он говорит, давайте этого ребенка ко мне приведите. Стих 18, когда они к нему приводят, и запретил ему Иисус, и бес вышел из него, и отрок исцелился в тот час. Знаете, в одно мгновение полное исцеление, совершенное исцеление, моментально. По-видимому, ученики, может быть, не раз там что-то взывали, кричали, молились, может быть, я не знаю, что они делали, но у них не получалось. Господь одним словом повелел этому жестокому бесу, который был в этом мальчике, выйти из его сердца, выйти из его души. И мгновенная свобода, мгновенное исцеление, полное здоровье. Мальчик меняемый умеет, абсолютно здоровый. Знаете, Христос еще раз показывает, что Он тот, кто может помочь в любой нашей беде. И наша ответственность просто идти к Нему с верой и ходатайствовать Него, просить у Него. Поступать по примеру этого отца, который, может быть, из-за своей беды, но ищет помощи у Бога, падает перед Богом на колени, умоляет, просит у Господа и получает по своей нужде. Знаете, как бы наши дети жестоко не бесновались, как бы, может быть, оказалось, что их проблема, наверное, нерешима, они так вот не во власти Божьей, а во власти этих злых бесов. Какая бы ни была ситуация тяжелой, всегда есть надежда, потому что Господь всемогущий и всесильный. Он может помочь. И Он сделает это по наших, может быть, настойчивых молитвах, по нашей вере. По нашей вере. И дальше, после этого исцеления, Матфей записывает короткий диалог, очень важный для нас, который произошел между учениками и Христом. Стих 19. Тогда ученики, приступив к Иисусу наедине, сказали: почему мы не могли изгнать его? Эти ученики делают очень правильные, то, что они должны были сделать в этой ситуации. Возможно, они также понимают, что это Христово обличение о неверии касается и их. Вот когда у них получилась возможность быть с Ним наедине, они спрашивают у Него: Господи, в чем причина? Знаете, когда бывают какие-то неудачи, даже неудачи в служении, не так часто, я признаюсь и скажу за всех, не так часто мы спрашиваем у Господа: Господи, в чем причина? Зачастую мы можем вообще не видеть проблему. Ничего, это не наша проблема, это проблема этого отца, это проблема этих людей. Мы не ищем в себе проблемы, мы не ищем в себе причин. Мы говорим, такое время, такое поколение такое у нас. Вот почему нет пробуждения? Такое поколение в Украине сейчас. Люди не веруют, перестали веровать. Поэтому мы не должны ждать и покаяния, может, пробуждения, крещения. Сейчас такое время. Род неверующий возник. Но ученики говорят: Господи, почему мы не смогли? Знаете, иногда мы можем даже задавать эти вопросы на сами себе. Господи, даже не спрашивая его, думать, в чем причина? Может быть, причина потому, что вот брат не такой, или, знаете, я как-то слышал, что в одной церкви пресвитер объявил, что причина, почему нет пробуждения, потому что на сцене используются не такие инструменты музыкальные, как положено, как ему казалось. Причина в каком-то музыканте причина, но не в нас, не в нем. В чем причина? Важно не самим себе устанавливать диагнозы,
Причина не в методах поклонения, а вот в чем причина. Иисус отвечает, стих 20. Иисус же сказал им: по неверию вашему, по вашему неверию, в других переводах, или по вашему маловерию, вы не смогли помочь, причина у вас, вам не хватило веры. Дальше. Ибо истинно говорю вам, если вы будете иметь веру с горчичным зерном и скажете горе сей: перейди отсюда туда, и она перейдет, и ничего не будет невозможного для вас. Причина вашей неверия, вашей неудачи в служении, из-за того, что вы не доверились Богу, что Он даст вам возможность сделать то, что Он вам поручил. Может быть, еще раз их поколебало то, что там были книжники, они не насмехались, они говорили, что у вас ничего не получится. Они видели, что, может быть, с первого раза что-то не получилось, и они опустили руки. Но вот всегда в духовной войне вот это универсальная причина, если мы терпим поражение. Универсальная, может быть, единственная причина, почему мы терпим поражение. Нам не хватает веры, чтобы поднять знамя, да, и идти за Господом в этой битве побеждать. Это наше неверие. Бог может это сделать, Его сила не иссякла. И сегодня, может быть, для нас, как для церкви, если мы видим свои поражения или что у нас что-то не получается, то, что Он нам доверил, почему мы не можем? По неверию вашему. И Иисус говорит о горе. Знаете, я могу подумать, что, скорее всего, Он говорит о горе, которая была перед их глазами. Вот они находились у подножия горы. На эту гору Иисус вошел, чтобы там преобразиться. 17 глава, 1 стих, это же глава. Вот, последняя фраза. «И возвел их на гору высокую одних». Этих троих Он повел на гору высокую. Гора была высокая. Думают, что, возможно, это была гора Фавор. Библия не уточняет название горы. Но это было не маленькая, это был не просто холмик. Вот нас Могилев окружен холмами. Но это не горы. А Иисус вошел на гору. Может быть, это было 500 метров, может быть, 700 метров выше уровня моря. Это была гора, была высокая гора. Если вы скажете горе сей, передвинься, она передвинется. Скажите с верой. Но это выражение такое метафорическое, не буквальное, потому что вообще в те времена, в той культуре оно использовалось как выражение, что сдвинуть гору, это значит преодолеть большое препятствие. Потому что мы точно понимаем, что это не буквально, потому что вот высоко вокруг нас небольших всего-навсего холмов вокруг Могилева. И за всю историю, какие бы ни были церкви, какие бы ни были верующие, ни один холм не передвинулся. Ландшафт нашей местности не изменился. Собственно, и по земле гора Фавор до сегодняшнего дня стоит. Иисус говорит о том, что вы сможете преодолеть любые препятствия, если вы поднимете их верой. Если вы возьмете их верой. Они посунутся, они подвинутся, и вы пройдете, вы преодолеете. Может быть, им показалось, что этот случай очень тяжелый. Вы сможете. Знаете, я вчера вечером получил некоторые фото от сестры, которая везла помощь воинской части туда на фронт. Это сестра, которая своим мужем была у нас раз на вечернем собрании. Сестра Люда, ее муж Ваня, который имеет большую приемную семью. И вот они также периодически собирают с разных мест груз. Иоанн Ивановича в школе берут. Везут его туда, к воинам, которые на передовой, к простым воякам.
И он мне выслал фото, потому что где-то мы помогали их на бензин. И я потом перезвонил, спросил, как поездка. Она долго рассказывала впечатлением, как Бог их вел в этой поездке. Также в этой поездке они, кроме той части, которую они везли раньше, попали, планировали и попали, чтобы завести часть груза этого продовольствия там, и другое необходимое снаряжение, завести к нашему брату Сергею Писаренко. Знаете, когда они поехали туда к Сергею, то дорога была очень трудная и как бы небезопасная, потому что, во-первых, Сережа находится буквально на самой передовой, на самой первой линии. Однозначно, что они туда, в окоп к нему не заехали, но как можно близко поехали к той части, чтобы мы ему и этим братьям на передовую передали этот груз. Когда они ехали, то они впервые поехали этой дорогой, туда, на ту часть. И я себе ехал, мы ехали без всяких мыслей, потому что мы уже не раз возили, но возили как бы на тероборону, это ближе, не на линии фронта. И легко проходили эти поездки. А когда поехали туда к Сергею, то чем ближе к фронту, тем больше блокпостов. Их спрашивают, куда вы едете? Мы туда. Вы что, не имеете, как бы, о чем вы думаете? Куда ехать? Вы знаете, что вы можете туда не вернуться? Он говорит, как бы ни было, Бог видел, как будто Бог их ведет везде. Был один офицер, который узнал, что они туда едут, помогал им, он давал их координаты на каждый блокпост следующий, чтобы их пропускали. Он говорит, это наши, пропускайте их. И она выслала также фото, я спросил, что за фото. Паша покажет, когда они одно фото впереди их дороги, а другое фото сзади их дороги. Фото впереди, говорит, все небо полностью закрыто тучами, вот только как одна дырка вот, в небе. И такое впечатление, что вот они будто едут в эту дырку, тут все закроется, неясно ли не выйдут. А сзади другое фото, это горизонт сзади, заходящее солнце, и вот тоже через эти тучи лучи солнца пробиваются, и как будто бы силуэт двух рук. Вот одни что-то передает, а другие что берут. Вот. Она говорит, Господи, мы таки довезем этот груз, они возьмут у нас. И Крюша, слава Богу, они довезли, и буквально Бог дал им туда прорваться, назад вернуться. Я думаю, это вера. Это вера. Можно было на первом блокпосте сказать, мы пытались, им сказали, куда вы едете, оттуда можете не вернуться. Куда? Мы поедем другим. Люда, она скидывала мне фото по Вайберу, и по Вайберу у нее, тоже, может, Анатолий Иванович заметил, у нее имя ее, она ее Люда Марфин. Так вот, Люда Марфин в скобочках, а ее имя это Вира. Вира, я думаю, что за Вира? Кто мне что-то... Вира, то есть вера. Такое вот она себе выбрала другое имя или духовное имя. Я буду верить. Вира. Кстати, в украинском звучании вера, помните, может быть, сейчас не так часто, есть стройка, но если кто-то имел дело, где-то проходил возле стройки, то вира майна, да, вира майна. Вира – это когда вверх, поднимать вверх. Вот, похоже к этой истории. Ты говоришь, любую гору поднимешь, что поднимешь? Вера, поднимайся. И она посунет. Вера твоя посунет эту гору, если ты будешь верить. Ты преодолеешь трудности и сделаешь то, что Бог сказал. И это не просто сказано о том, что я могу все сделать. Нет. Здесь сказано о том, что Иисус говорит, вы сможете сделать, если у вас есть вера, то, что я вам поручил. Вот иногда этот текст неправильно толкуют и применяют, где Иисус говорит о том, что скажешь горе, она перейдет. Когда ты можешь Богом приказывать. Хочешь быть богатым, скажи Богу, Он делает. Хочешь быть здоровым, скажи Богу, Он сделает. Если веришь, любая гора подвинется. Но это текст не об этом. Это текст о том, что мы сможем, если имеем веру, сделать то, что Бог нам поручил.
Потому что не мы Богом командуем, Он нами командует. И мы Ему подчиняемся. Если ты имеешь веру, то ты сделаешь это в любых препятствиях. Любые преграды твоя вера преодолеет, и ты это исполнишь, и будет задача выполнена, будет успех. И последняя фраза в этом разговоре Христа с учениками, когда Он отвечает на их вопрос, почему у нас не получилось. Говорит, по неверию вашему. И дальше Он еще уточняет, 21 стих. «Сей же род изгоняется только молитвой и постом». Сей же род – это указание на, может быть, особую такую вот злость этого духа, который там как бы расквартировался, поселился в душе этого ребенка, этого сына. Очень злобный, очень жестокий. И вот непослушный, никак не хотел выходить из его души. Иисус говорит, что в действительности гора была большая, препятствие было большое. Может быть, возникли трудности, но по вере вы смогли бы это сделать. И знаете, чем вера укрепляется, чем вера как бы утверждается, чем вера развивается? Молитвой. Это очень, может быть, яркое выражение веры, именно молитва. Когда мы встаем перед Богом и разговариваем с Ним, зная, что Он нас слышит, и Он силен ответить. Если мало молиться, то не может быть большой веры. И, возможно, будут поражения, будут проигрыши, будет служение ослабевать. Может быть, можно сделать вывод, что... давайте я вспомнил биографию Джорджа Мюллера. Ее, наверное, многие из нас читали. У нас была распространенная его книга, кажется, «Молодой бунтарь в Бристоле», где он рассказывает о своем служении сиротам. Как он организовал эти громадное количество приютов просто по вере и через молитву. Когда он знал, что Бог может ответить, и просто ему молился. Когда он не просил ни у кого, а как только у Бога. И Бог отвечал. Это был человек веры, но это был человек молитвы. То есть можно сделать знак равенства. Вера равна молитве. Величина веры, величина нашего времени, которое мы проводим с Богом наедине. Мы пели псалом только что в молитве, что там поднимала ты меня в разных битвах, в этих бурях, ты меня поднимал. Вот вера – это поднять, да? И вот вера поднимает через то, когда мы поднимаем свою душу в молитву. Один пастор сказал об этом отрывочке, такой вот короткий комментарий. Только Бог может двигать горы, но вера и молитва могут двигать Бога. Это Божье решение. Бог так сказал, что Он делает, Он всемогущий Бог, но Он желает, чтобы мы эту силу Божью получили, и она проявилась по нашей вере и по нашей молитве. Знаете, сегодня наверное, вот хорошее время, чтобы проявить свою веру и молитву. Хорошее, потому что горы высокие, потому что препятствия, трудности неожиданные со всех сторон в нашей личной жизни и для служения, и для всего остального. Но мы можем это сделать, оставаться Его церковью, которая успешно несет служение Христу, каждый из нас по нашей вере. Бог будет действовать и сможет. Давайте сейчас также склонимся и выразим свою веру в молитвах. Аминь.